позиция в отношении оптового звена. Тоже, я думаю, достаточно всем известно. Если в отношении розничного звена мы стоим на основе, что количество аптек в нашей стране должно увеличиться, прежде всего в сельской местности. И для этого мы в новых лицензионных условиях предусмотрели некоторые изменения, которые дадут возможность бизнесу, но на наш взгляд, перенести, так скажем, несколько свой акцент на сельское население. То есть мы понимаем, что там рентабельность этого бизнеса будет минимальная, поэтому были уменьшены требования лицензионных условий в отношении открытия аптек, прежде всего в сельской местности. Опять-таки это прежде всего касается площадей таких аптечных учреждений. То, что касается оптового звена, на наш взгляд, на данный момент это около 600 оптовых компаний. Это очень много для нашей страны. Если взять опыт соседних европейских стран, то в Польше работает на рынке, на внутреннем рынке до 20 компаний. В более развитых странах от 2 до 5, которые обеспечивают полностью весь ассортимент, который необходим аптеке и лечебному учреждению. На данный момент в нашей стране сформированы такие так называемые национальные дистрибьюторы, все их вы знаете, фактически 3 компании обеспечивают 75% рынка оптовых продаж. То есть возникает действительно вопрос, чем занимаются остальные 595.